Сегодня у нас объект по выравниванию пола. Будем выравнять полы, не скрывая этот старый. Будем периодически включаться, показывать старый дом. Все. Старенькая. Полы кривые. Ужасно. На 8 сантиметров падают. Все разбили на квадраты, разметку сделали 40 на 40. Сейчас будем накручивать сюда островки, так называемые, USB по лазеру. Комментировать пока больше не буду, сейчас в клубок ставлю.
дверь между этим наступи. Я мертв. Ну вот таким. Вот так всю комнату. Отсюда в этом месте где-то 7 сантиметров от 0 перепад идет. До 40 сантиметров идет. Самое главное, чтобы саморез еще в доску вошел, надо, чтобы. Нормально, ты что? USB 22, вешаем, дорогая, дешевле, чем лес.
трудоемкий процесс это, конечно. Снова кухня. Завтра. Где тут свет включать? Неизвестно. Не знаю, где свет включать. Четко ровно. Ничего. Процесс. Ура. Все, на сегодня все, уже на улице темно.